Здравствуйте, друзья! Сегодня пришел ко мне в ремонт блок питания. С виду вроде бы как исправный, но единственная у него особенность, у него писк дежурки. Вот такой он противный. Я уже его разобрал, вытянул из корпуса, подключил к гальванической развязке. Суть в том, что она подает переменку около 130 вольт на выпрямитель сразу блока питания. Это позволяет мне пользоваться осциллографом и особо так не бояться, что меня долбанет 220 вольт непосредственно из розетки. Да если тут будет какой-то коротыш, она сможет в какой-то мере защитить из-за того, что она не выдает большого тока. Сейчас я включу. Этот писк довольно-таки неприятный, его слышно даже невооруженным ухом. Писк он издает вот такой. Я надеюсь, слышно. Так. Вот он ужасно, жутко, неприятно пищит. И пищит, причем дежурка. Зеленые и черные контакты, 3 и 4, я не замыкал. То есть шимка еще в работу не вступила. Сейчас можем померить, посмотреть, что это за дежурка, напряжение на ней, какое оно выдает. Включаем, видно. Включаем блок питания. И видно, что на выходе дежурки 5 вольт. Вроде бы как нормально. По внешнему виду, если присмотреться, то конденсаторы все целые. Но на самом деле это не так. Это уже не первый блок с такой проблемой, которую я ремонтирую. Сейчас я объясню почему. Во многих случаях у меня проблема была именно в вот этом вот конденсаторе, который стоит сразу же после диода 5 вольт напряжения, который дает 5 вольт. Сам конденсатор, который идет на шимку, он в принципе в порядке. И сейчас я попробую подключить осциллограф и посмотреть осциллограммы, которые на этом конденсаторе, на положительном выводе. Сейчас я его поудобнее положу. Осциллограф у меня такой, можно сказать, школьный, без щупов. Получилось взять по дешевке. Довольно-таки неплохо он мне помогает. Так, вот этот контакт. Сейчас мы попробуем за него зацепиться. Включим осциллограф. Так, секундочку, сейчас настрою. Осциллограф я настроил, подключаю, сейчас посмотрим картинку. Не знаю, видно? Вот. Такие вот пульсации мы видим на осциллографе. Сейчас я вставлю обратно. И теперь давайте попробуем с вами, отключим осциллограф, попробуем с вами этот конденсатор впаять. Здесь стоит номинал на 1000 микрофарад. Ну вот я нашел, у меня под рукой вот лежит 470. Сейчас паяльник нагреется, мы его выпаем и поставим нормальный. Итак, паяльник у нас нагрелся, отпаиваем. Вот, видите, это вот конденсатор. Никаких следов дефекта. Просто, блин, плоский, не вздутый, ничего. Ножки все на месте. Резиночка снизу не вздулась. Вроде бы целый, но на самом деле это не так. Берем обычный, вот на сколько? На 470. И впаиваем
соблюдая полярность. Обязательно, иначе будет от такого маленького конденсатора очень громкий хлопок. Так, о чем не идет? Есть. Конденсатор запаяли, теперь включаем. Писка нет. Только небольшой, когда уже основные большие конденсаторы разрядились, небольшой прошел писк. Подключаем тестер. Подключаем тестер. И смотрим напряжение на дежурке. Включили. Дежурка наша 5 вольт. Только уже без этого противного писка. Давайте попробуем закоротить зеленый и черный. Сейчас я достану пинцет. Вентилятор, надеюсь, сейчас не будет хлопка. Вентилятор видно. Закорачиваем. Вот крутится вентилятор. Ну, можно померить напряжение на нагрузке, подключить к компьютеру. В принципе, уже не страшно. Уже будет работать. Как видно было, конденсатор, хоть он и с виду идеальный, но все-таки уже он оказался негодным. И это уже не первый раз, повторюсь, такая вот ерунда. Если вдруг внезапно блок питания начал пищать, издавать писк, то, как правило, виной конденсатор, который стоит на плюс 5 вольтах. Вот так. Есть еще один маленький конденсатор. Он стоит сразу в горячей части дежурки. Но когда он выходит из строя, напряжение на выходе начинает дико скакать. У меня когда-то был блок питания на выходе, там стоял стабилизатор 7805. Вот после стабилизатора было 5 вольт на фиолетовом проводе. А до стабилизатора она скакала до 63. Как он, бедный, не выдерживал, я даже не могу сказать. А конденсатор на дежурке, который, вернее, не на дежурке, а тот, который стоит на питании шимки, он вздувался и хлопал, пока не поставил на 63, очень большой такой, на большое напряжение даже. Тогда он как-то перестал вылетать. Но как бедная шимка работала от 63, ну ТЛ 494, она работала, хоть по паспорту у нее максимальное допустимое напряжение 40 вольт, а 63 на нее подали, она работала без всяких проблем какое-то время. Ну, после того, как я нашел уже неисправность, заменил нужные конденсаторы, добился низкого выходного напряжения на питании, она дальше работала без нареканий. Видимо, раньше ТЛ-ки были понадежнее, что ли, чем сейчас. Спасибо за внимание. Если хотите продолжения подобных видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего вам хорошего. До свидания.